Добрый день. Вот наш камин. Как видите, работает без проблем. Изначально стояла задача, чтобы камин был с открытым порталом, без дверей, вот, чтобы отапливался со всех сторон, прогревался. Вот, сделали барова, сделали дополнительный дымосборник, увеличили, чтобы дым сюда не шел. Естественно, сделали приточную, дополнительный еще приточный канал. Ну, в принципе, его делать не обязательно было нужно, но мы просто перестраховались. Кирпич был бэушный, заказчик высказал такое желание, чтобы не покупать лишнего кирпича здесь. То есть шамот, здесь и восьмерка, и пятерка, все в перемешку. Где-то приблизительно ушло штук 800 кирпича. Труба 300 изначально заказали, не стали выкладывать из кирпича, чтобы дополнительный вес, как бы камин и так тяжелый. Вот, поэтому решили остановиться на трубе сэндвич из нержавейки. Она полегче и как бы вес не такой большой, как у кирпича. Поэтому, в общем, я думаю, что мы со своей задачей справились неплохо. Камин работает. В дальнейшем будет эта черновая кладка, в дальнейшем будет облицовываться. Ну, не знаю чем, мы обязательно вам покажем, пока заказчик не решил. То есть была у него мысль талькомагнезит применить для облицовки, но пока не знаю, будет это у него или не будет. Посмотрим, на чем остановится, в общем. Ну, как видите, камин работает, вот показываем, дыма никакого не выходит сюда. Все работает замечательно. Ну, конечно же, 300-я труба, и камин прогревается со всех сторон. То есть заказчик будет доволен. Ну, на этом пока все. Ждите нового видео. Покажем обязательно уже камин с облицовкой, с каминной полкой дубовой. Может, лиственница будет, посмотрим. Ну, что-то будет в любом случае. Всего доброго. Ждем ваших комментариев, замечаний. Подписывайтесь. Будем рады сотрудничеству.